как бы из воздуха соткался. На самом деле тоньше. Отсутствовал. Говорил. Самого главного не сказал. Отсутствовал. И в этот момент выходим за дверь. Спрашиваем, что происходит. А это просто вдох-выдох. Ничего такого. Гигант стоит среди своих вещей. У девочки рубец под грудью. Забыть себя, проснуться, например, Василием Бородиным. Или проснуться в 2013 году. Ни там, ни тут не происходит ничего. В стеклянном шаре шар стеклянный. Азбука перната. Смешного снова скрюченный лежит. Изображает слово. Размешивай и говори хоть не вслух, северный невидимый друг. Пальцы касаются лица, губ. Пальцы касаются пальцев. И остается утро. Вьется проводами, дышит. Уху под головой влажным, спит корабликом красным. Москву продувает, как бетонный остов общежития циркового. Губы боятся язык. По раскаленной проволоке над Северным морем ходит туда и сюда. Ни здесь, ни там не видно в помине звезд. Ржавчина, тишина очень разная. Между ним сладкий привкус, небо, осколки лица, то, что хранил. Как человек выходит из зеркального шара, дробясь, так и язык его, его одиночество, призрак рыбы в холодном ручье. Ничего не было и не будет, но в смысле страха нам говорили, в округе ходит раненый лось. И вообще дом скрипит, гремит, и деревья, и кажется, что уже вот-вот. Чтобы вы хорошенько забыли, Михаил Громов. Я люблю простые нелепые штуки. Спать до обеда, игрушки и книжки, музыку, воздух и прочерк. Все, что нас держит. Память, беспамятство, прочерк. Гинзберг с ребятами не то чтобы были неправы, просто боялись в луковым супом пропавших объятиях Парижа, просто заныкались, слились, пытались торчаться. Жизнь пульсирует в них, но как будто не может начаться. Избавленные не от привязанности, напротив. Получащие спасения в этих объятиях. Так и держатся друг за друга. Выбирают наибольнейшее зло. В этой уютной неустроенности. Послевоенной чумной праздности. В этих трещинах и зазорах. Маленькие морячки и воры. Дети безумцев, коммунистов, бледей. Невозможно спастись в этом мире игр и затей. Мертвым стать достаточно ерунды. Птица на стене, перейти на «ты». Невозможно этого избежать, даже если вовремя записать. Надежда и смерть состоят из многоточий. Память, беспамятство, прочерк. Память, беспамятство, прочерк. Куда несется ад подкожный? Все стало знаковым и неживым. Я ядовитая ютица, выходит из хребта. Под пылью или за зеркалом, или в Москве кто тебя выдумал, тот и согрел, сгорел. Было не так, но затем настигает ночь. Птица не может жить. Слова бессловесные твари смешные. Не может... Слова бессловесные твари смешные. Не могут даже сказать про главное ничего. Пулю трассирующие, пульсирующие, разрывные. Словно сквозь вату, сами себя обижая, боятся и кипишат, уничтожая.
то, к чему прикоснуться, во что превратятся. Сон – как манифестация жизни среди пустыни. Молишься ли ты Элиоту или Рильке, собираешь осколку. Сколько бы ни кричало волки, придут и перегрызут твои страхи. Главное – не ошибиться, куда проснуться. Или хотя бы проснуться, не испугаться. Никакого времени нет. Часы забыл на чужой руке, и никто теперь не спасется. Шепот ползет по голому боку. Барон Суббота знает за эту хуйню. Между «люблю» и «убью» разница в одну запинку. В эпицентре войны, как в центре бури, тихо. На подмогу не придет, дорогой Шалтай. С пляшем болтай, с пляшем. Полной грудью вдыхая, я боюсь и ничего не знаю. Для чего оно так болит, Готыня? Для чего? Этот нелепый вид зеркало не выносит. Черточка, черточка, чер. Сердце как губка с кровью. Не горячо уже, не хладно. Хлюпает и разбухло. В бесконечном с прожилками глаз отражается отчаяние зеркала. Протянуть руку, коснуться, провести языком по зеркальным волосам. Это все, что мы можем. Дорога сворачивается улиткой, ушной, вокруг горла. Язык невидимка ласкает. И стеклянное гладкое тело памяти, жесткое тканное, податливое сукно, благовест ничего. Плачем, плачем, совсем ничего не значим. Снова плачем, все еще ничего не значим. Видишь, к чему прилагается этот страх? Мы, робкие, лежим на твоих руках. Идем за догоном, плачем, кричим. Полые люди, неразделенные на женщин и на мужчин. Там, куда колет игла, жжет и рождается свет. Северное сияние, пожар в расфокусе. Не сказать слова, не протянуть руки и не услышать. Снег пеленает тебя, как ляльку, смыкает уста. Вокруг слова сжимается «не». Расстояние между тобой и мной, как между волной и тишиной, по ту сторону зеркала в перевернутом, перечеркнутом времени. Плачем, молчим, забываем. Ничего не знаем, ничего не желаем. Раскачиваемся маятником, робким. Хочется припомнить какое-нибудь стихотворение. Вот то самое, но припоминается гул, свист, тишина, прорехи, запахи, вкусы, следы на коже. Все больные места разом. Самые бесполезные слова на свете. Кто умеет только тишину, да и ту не очень, тот выходит плакать на луну, курит старые бычки и не думает почти, что же с нами будет. Звезды смотрят, спят бомжи на лавках, воздух полон, не пойми чего, и стучит, стучит по пяткам палка. Валь Валентина, где же ты теперь? Белая палата, крашеная дверь. Там в аду глубоком или в небеси, там в подворюшье Бога, где мы будем ухи. Не зовешь, не плачешь, просто так стоишь, только лишь под сердцем, просто так болишь. Полине Борсковой. В городе Ленинграде мертвые тети и дяди встают из своих витрин, куда приносят цветы, поднимаются и идут. Город напоминает сосуд, предмет без крышки несложный. Всех ожидает суд простой и страх невозможный. Все существует только на фотоснимках.
Человек сминает бумагу в рапиде, самовозгорание. Человек – это все, что остается от самовозгорания. А что было до, никто не помнит. Перестаю понимать смысл зверя, сжимаемого внутри пространства. Руки – горячее и холодное вещество. Мелкая морось и город, и вязкой никуда не ходи и ни с кем не заговаривай. Вся ерунда, густое молозиво страха, было или... Зеркало заговорило. Устала крыша, сизые ржавые тучи. Кто не спит, тот и сон конспектирует. И разрывается бубном. Город, зеркало, клетка. Прочерк грудной. Не так, но воздух стоит столбом. Ты говоришь с трудом. Ни день, ни вечер. Бледная благодать, знания и пустоты. Тот, кто любит, сжимает между зубами капсулу с ядом. Несет сам себе дары. Тот, кто уходит, и тот, кто возвращается, говорят на одном языке. Все, в общем, бессмысленно, но часы стоят, и стоит туман. И что-нибудь обязательно будет. Например, дождь. Теплое тело во влажной траве. И сквозь поры невозможно сказать. Мы вышли из себя. А дальше я стою один. Как? Что? И бьется. Невидимое что-то вдалеке. Стеклянный карлик не проснется. У невидимки родинка на кадыке. И смерть в руке. Неясыть, ветхое подобие сна, в жару напоминает, что не бывает. Скорбленная музыка идет, кряхтит, поет. И в зеркале пытается раздеться. И кто стоит, сжимается и где-то пальпирус страх, папирус робость, маленькая песня о тех, кто вышел, и жужжит в ладони. Ноги. Зачем вы болите, ноги? Сердце, зачем ты поешь? Голова, нож, беспамятство, бритва. Скверная чешуя страха, любовь моя веема, плодородны твои коньяки, зубасты твои крокодилы, и в горле забитым квохч булькой наводит страху. Ужас рождается от перебоев на линии, от длинных слов, забивающих провод. Как дядюшка Тик-Так, будь бесстрашен, делая шаг в лабиринт, где клубок набирается пламенем. Что ходит с тобою внутри, перевиваливается, что живет и дышит, крыша за крышей, страх, как затверзлая память о возможном небытии. Я хочу сказать, что это все про невозможность. Я не держу вас за дураков, я знаю, вы уже поняли. Вот она, любовь, про которую ни слова, только опыт называния. Нанизанного не птиц, на провод, туч на облака, города на третье транспортное кольцо. Вена-червяк выбирается из руки, зыркает, говорит с тобой, но даже ты не понимаешь этого языка. Было страшно, потом город подошел к изголовью, потом, что было потом? Свистит голова, как в телевизоре после окончания передач.
Город, маятник маята, тяжелый пес ты. Глаза, как стеклянные, резко выброси руку вперед. Катится, падает, старается не дышать, почти беззвучно ломается. Корочка ледяной под ботинком. Пробирается потолком, побирается языком, кривотоком и кивоком, только не прямо ходить, а боком, только на серое дно смотреть. Сколько можно знать темноты? Парус двери в облезлой раме, сколько звуков и нот пустых ветер носит в своем кармане. Мы будем еще живее, и когда подойдут, спросят, зачем это все, нам не поверят. Мы не электричество, вопросительный знак в каждой строчке, робость и горечь. Октябрьское солнце на вкус, как щека, припоминаешь едва. И дом не дом, и комната не комната. На следующий день мы стерли город уязвимый наш с ладони, немытые и голые, на сером лежим бетоне. Память прорва и лодочка проходит мимо по сгибу под коленным и тонет. Закрыв глаза, проснувшись птичкой, клюющей сало, мы разбираем запахи. Они все слаще, с каждым скрипом пружины часовой. Все будет никак, а мы не понимаем. Тихое торжество, отчаяние, благополучие немощной немоты. Странное, небывшее, меркнущее и тихое. Помни и забывай, только на самом деле забывай. Ветхое слушает голос пальцев, бесполезные песни поет, никому не дается. Хоть, наверное.